Привет, друзья, с вами Алекс, из Испании. Сегодня мы погуляем по красивейшему парку Güell в Барселоне. Еще пару веков назад у северо-западной части города возвышалась голая гора, на склонах которой практически не было растительности. Она так и называлась Монтанья Пилада, или Лысая гора. Эусебио Güell, меценат и поклонник Гауди, несколько раз посетил Англию и увлекся утопическими идеями идеального поселения. Он вознамерился превратить унылую гору с территорией в 15 гектаров в зеленую загородную зону. Здесь, по его задумке, должны были появиться 60 домов с садами, удобными дорожками, полянами для игр и отдыха. Работы по созданию города-сада архитектор вел между 1900 и 1914 годами. И вот, что интересно, в декабре 1900 года десятник Пардо при проведении земляных работ для прокладки дорог обнаружил вход в пещеру. Эусебио Güell немедленно сообщил о находке специалистам, доктору Альмери и его помощнику из музея. Известие об ископаемых останках, среди которых были кости носорога, панцири гигантских черепах, скелеты оленей и других животных, обрадовало палеонтологов. Ведь уже на протяжении 25 лет они искали в Каталонии библейские места, которые могли бы подтвердить буквальное прочтение истории сотворения мира. Но теперь пещера предоставила достаточно подробные свидетельства в пользу того, что всемирный потоп действительно был и что Эдем мог находиться именно в Каталонии. Интересно, что Гауди с Güellем выбрали английское написание «парк» вместо каталанского «паре» или испанского «паркве», признавая первенство англичан в искусстве обустройства природных территорий. Город-сад был призван дать убежище уставшим душам вдали от индустриального мира. Пребывание в раю требовало молчаливого соглашения относительно правил поведения в его стенах, и в этом смысле парк Güell разделял моральные принципы английских утопистов. В работе принимало участие около 60 рабочих, и Güell позаботился о том, чтобы создать необходимые условия для ведения строительства и возведения максимально комфортабельных и функциональных построек. Впоследствии все они были оборудованы водопроводом, канализацией и электричеством. В плане было предусмотрено также сооружение здания для привратника, рынка, театра, часовни главной площади. На территории парка не должно было быть клиник, ресторанов, кафе, гостиниц и фабрик, всего того, что могло бы доставить неудобства соседям. Также не разрешалось вырубать большие деревья. Особый интерес представляет тот факт, что Гауди свел к минимуму срезку и перемещение грунта. Это было сделано не столько в целях экономии, сколько ради того, чтобы сохранить в первозданном виде растительность. Для прокладки дорог и подъездных путей требовалось выровнять поверхность участка. Чтобы урегулировать уклоны, Гауди соорудил систему виадуков, поддерживаемых прочными колоннами. Воплощение мечты мецената продвигалось быстрыми темпами. Уже в 1902 году на территории парка появилось ограждение 7 воротами, домиком привратника, большое количество виадуков и так называемый дорический храм, который планировалось использовать в качестве помещения для торговли. Парк Güell постигла судьба Саграда Фамилия. В 1914 году Эусебио Güell по экономическим причинам остановил строительство. Для тех, кто хотел жить в Барселоне, парк был слишком далеко от центра, а кто предпочитал жить за городом, слишком близко. В результате наследники Güell продали холм городским властям, которые открыли парк для публики. Таким образом, и 60 запланированных построек, в камне воплотились только 2, домик привратника и усадьба заказчика. Но это не помешало парку Güell стать настоящим творением архитектурно-паркового искусства. Домик привратника впоследствии приобрел сам автор, позже здесь открылся музей Гауди. Каждое из сооружений парка – конструктивно и стилистически завершенное произведение, а потому заслуживает пристального внимания.
Центральный вход с двумя совершенно фантастическими по форме домиками является наиболее замечательным уголком парка. Левый павильон, увенчанный типичным для Гауди пятилучевым крестом, отводился под контору администрации парка, правый павильон предназначался для привратника. Причудливый декор сказочных домиков делает их скорее скульптурными, чем архитектурными произведениями. Парадная лестница с фонтанами ведет в гипостильный зал, известный как зал 100 колонн. На нижней площадке лестницы помещен любимый персонаж Гауди – мозаичный дракон. Зал 100 колонн имеет хорошую акустику и пользуется популярностью у местных музыкантов. Его потолок замысловатой формы украшен мозаикой и фальшивыми замками. Средняя площадка парка Гуэли украшена медальоном с четырехполосным каталонским флагом и головой змеи. А на верхней террасе, являющейся центром всего паркового ансамбля и расположенной над гипостильным залом, находится длинная скамья, изогнутая в форме морского змея. Создавая декор скамьи, Гауди сотрудничал с одним из своих учеников, Жузеппом Жужолем. Именно последний создал знаменитые коллажи из осколков керамических изразцов, битого стекла и других строительных отходов, опередившие многие произведения абстракционизма и сюрреализма. Профилю скамьи была придана специальная форма, совпадающая с очертаниями тела сидящего человека. Гауди добился этого, усадив рабочего на непросохшую глину, замерив таким образом изгиб спины.